Ребят, я всех вас приветствую. Сегодня у нас расклад немножечко, немножечко вовремя. Знаете, пусть будет вовремя. Хочу посмотреть, что важно после затмения, что важно знать по затмению. Буду смотреть по потоку, без вопросов. Единственный момент, подсказки от богов, именно от них хочу попросить, почему. Кому надо, я думаю, те поймут. И по оракулу теней все же хочется мне тоже что-то подсмотреть для нас. Давайте начну по потоку информацию смотреть, а потом уже на этих двух колодах я досмотрю то, что надо. Колоды я подготавливала, но еще раз перетасую при вас. Повторяюсь, расклады на этом канале у меня идут на один вариант. То есть, смотрите, резонирует ваше, не резонирует, значит, не ваше, да? Итак, приступим. Что важно знать по затмению? Что оно изменило или вообще, что сейчас покажут? Будем смотреть. Так, родовая система. У кого-то связь с родом пошла очень хорошо. У кого-то новый виток. Давайте так, какую мудрость вам передал род? Очень интересно. Здесь кубковые энергии. Здесь вы холите, лелеете какой-то проект. Либо вы можете... Кто-то из вас может стать мамой, у кого-то будет проект, кто-то о ком-то начинает проявлять больше заботы. То есть вы о ком-то, да, кому-то уделять больше внимания, больше любви, больше... Не знаю даже, как правильно здесь сказать. Здесь вот выход в эмоциональные... аспекты больше, понимаете? Причем по всем фронтам идет. Вот вас сейчас родовая ваша ветка с этим затмением перекроила на кубковые энергии. А вы уже сами... Хотя нет, давайте посмотрим. Опять же таки, да, каждый сам по себе смотрите, для чего вам это и почему вас выводят туда. И еще есть такой аспект, что вам в голову кто-то что-то подселял. Типа идей каких-то, да? Давайте я так спрошу, для чего вам эти кубковые энергии? Для того, чтобы вы одержали верх. А верх над чем? Над четверкой кубков. Значит так, на кого были воздействия, ребят? Кому не давали встретить вторую свою половину? Сейчас буду озвучивать вот все, что идет. Вот вы выходите в это состояние. Кто сидел в депрессии, вас наоборот через любовь к близким, к окружающему, там, к мужу, к детям, к друзьям, знакомым, не знаю, выводят из этого состояния. Если кто-то подзапил, да, то есть мир не радует, плюс мы на стаканчик присели, то здесь вы будете побеждать вот это свое состояние, то есть уходить от своих вот этих пагубных привычек. Вот для чего. Так, хорошо, с этим разобрались. Для чего? Если подселяли что-то, какую-то идею в голову, давайте посмотрим, подселили ли. Нет, вы ушли от этого. С чем я вас могу поздравить? Вы от этого ушли. Одели как бы маски, кто-то даже закрылся, ну то есть мороки у вас есть, да, вас просмотреть невозможно. То есть люди видят то, что они должны увидеть, давайте так скажу. У вас что-то завершилось, что-то у вас завершилось основательно. А что новое будет? А новое король кубков. Я же говорю, смотрите, королева кубков, король кубков. Здесь возможно формирование пары. Может, у кого-то будет мальчик.
Если для кого актуальна беременность, здесь мальчик будет у вас. Так. Опять же таки, если по бывшим ситуация, смотрите, что это за кубковый король, потому что по этому таро здесь такой интересный момент. Хорошо, давайте посмотрим так, что этот человек вам предложит. Да, ну фак. Два варианта. Здесь мне показывают больше человека, у которого нет морали. Который, понимаете, чирикает, но по факту он не погнушается ничем, чтобы взять то, что ему выгодно взять. Под какими он там привязанностями? Пятерка мечей. Сейчас мы рассмотрим, давайте по бывшим, раз идет такая информация. Не факт, что это бывшие. Почему? Смотрите, девочки и мальчики тоже. Я вас прошу, сердечно, анализируйте, пожалуйста, и сопоставляйте, да? Переворачивайте на свое. Смотрите, королева, король кубков. Вы могли быть парой. Это во-первых. Во-вторых, вы могли тесно дружить, сотрудничать. Допустим, это даже друзьями вы могли быть. В качестве короля кубков, если вы женщина, может выступать и другая женщина, понимаете? Подруга, которая предает, может быть и такое. То есть я описываю характер человека, да, и ситуацию, а вы уже смотрите, что именно для вас актуально. Сейчас этот человек находится в пятерке мечей. Пытается, понимаете, взять то, что ему не принадлежит, повоевать, подраться, что-то там кому-то подоказывать. Еще момент по вот этому всему. Могу сказать так, что вы пошли методом от противоположного. Означает, что этот человек хотел вам подселить идею, вот понимаете, к вам прийти с этой пятеркой мечей, что-то у вас взять из вашего ресурса, да? Но вы закрыли эту ситуацию, потому что здесь восьмерка кубков и мир, то есть вы уходите в завершение этой ситуации. И я же уточняла, да, что именно там, хотя я сказала, что новое, да, что новое. Давайте так, что завершили вы? Давайте вот так посмотрю. Восьмерку мечей вы завершили. Все, с этим понятно. Сейчас я ее разберу дальше. Здесь пытались вам, вот видимо, вот этот человек, король кубковый, он пытался вам вот это в голову и подселить, потому что здесь еще по девятке кубков все с родовой системой связано. То есть вы связаны по сердечной чакре с этим персонажем. Пятерку мечей хотел, да, хорошо. А что у него получилось взять у вас? Ничего не получилось взять, воюет на ментальном плане с вами. Хорошо. Что растерял, пока вот это вот против вас ворошил все? Растерял королеву пентаклей. Если у него была женщина, был в паре, значит, все, это развалилось. Если у кого бывший ушел там какой-то любовница, к примеру, то вот у них там все распалось. Если для кого это актуально. Если здесь король кубковый идет у вас как работодатель, к примеру, да, то есть вы сотрудничали с этим человеком, здесь элементарно можете даже где-то быть в коллективе, были ранее, да, просто на корпоративе, к примеру, вместе выпивали. Здесь по этим картам тоже можно и об этом сказать. Момент, знаете, какой? Если связано по рабочим моментам, то есть здесь человек, который не по чувствам, эмоциям, а именно через магические привязки на эти аспекты стягивал ваш ресурс, то здесь человек теряет свою энергию, теряет свою статусность, теряет поддержку в виде супруги, если был стабильный брак, теряет свой бизнес. Но здесь человек теряет энергию. А куда он там ломится? А ломится не знаю куда, понимаете? Борюсь со всеми, забрала на морде лица висит, куда иду не знаю, но главное бороться, понимаете? Главное что-то там отстаивать. А давайте посмотрим так.
Что он не видит, чего он не замечает? Чего он не замечает? Во-первых, он не замечает то, что ему нужно проработать свою сердечную чакру. Он не замечает выходов из ситуации в своей жизни, где он мог бы закрыть кармические долги, кармические свои вопросы. Он тупо не видит выхода. Почему? Потому что тот единственный выход, который есть и истинно верный, он не подходит под его гордыню. А что там отмирает старое? Все, что связано с деньгами, с проектами, с долгосрочными, стабильными аспектами его жизни, от него отпадает. Вот что он еще не замечает. Очень интересно показано, ребят. Смотрите, по вот этой карте, по самой... Ладно, я не буду сейчас всю колоду объяснять. Это уже отдельная тема для разговора, как говорится. Здесь был аспект того, что человеку дан был шанс проработать свою сердечную чакру. Как-то ему нужно было поступить по отношению к вам, возможно, да, и не только к вам. Таким каким-то образом, каким он явно действовать и не подумал, и не собирался. Мы еще сейчас раскопаем вот эту карту, с чем он там к вам приходил, и что вам подселять пытались. Смотрите, Вселенная давала шансы, но эти шансы благополучно просраны. Да, почему? Потому что видим, что теряет стабильность, стабильные свои долгосрочные проекты, в которые вкладывался, деньги также туда были вложены, время, труд, понимаете, он долго над чем-то корпел. И получается, вместо того, чтобы, вот здесь даже на карту мира у меня легло, так интересно, вместо воскрешения в новое человек входит в 5 кубков. По этой колоде эта карта говорит о сущностях. Именно о тех сущностях, которые призываются с помощью, давайте так скажем, из мира мертвых. Вот здесь души, здесь как и сущности, так и неупокоенные могут быть. Короче говоря, мир мертвых, за мир темных не скажу, здесь пока ничего такого глобального не показано. Смотрим теперь дальше. Что он вам хотел как бы вложить? Какой-то совместный проект, чтобы вы над чем-то трудились. А над чем? Над прошлым. Хорошо. И над чем вы там должны были? Над стабильностью. Ну, короче говоря, человек хотел ваш ресурс. Для кого-то он хотел вернуться к вам. Или чтобы вы к нему вернулись. Чем он там недоволен? Значит так, человек хотел, чтобы вы не замечали магические нападения в вашу сторону и не смогли отбиваться. Он, знаете, здесь мне что идет? Здесь такая ситуация, человек такой сам ничего не предпринимает, но хочет, чтобы вы как будто бы пересмотрели свой стиль жизни, свое мышление и начали думать так, как удобно ему, чтобы вы как будто признали свою вину. Вот мне такое вот идет. Как будто, вот знаете, вот здесь может человек винить вас, что все разрушено. Возможно, он винит вас в том, что у него разрушено нынешнее положение. То есть, ну, здесь персонаж, который не отстреливается, что такое причинно-следственная связь по жизни. Ему легче винить кого-то одного, понимаете, явно не себя. И явно не свой стиль жизни. Вот... Просто как вы точка прикола. Давайте я вам так... То есть перевоспитание какое-то, понимаете? Вот такое впечатление, что перевоспитать, либо затянуть вас в отношения. Что-то в этом плане. Все, на этом я заканчиваю. Здесь уже все понятно разобрали. За этого кубкового короля. Идем дальше. Дальше я смотрела, что вы завершили, 8 мечей, да?
Восьмерку мечей, если в этом аспекте смотрим, что вы завершили. По восьмерке мечей вы чем-то как бы были ограничены, но эти ограничения связаны больше с вашим восприятием, то есть вы как будто сами себя закрыли. Девочки, здесь кто-то не хотел брать свою силу в руки, здесь кто-то из вас... Вот вам сейчас либо перекрывали связь с родом, да, чтобы вы свою силу не взяли, чтобы у вас не было нового витка, я не знаю, новых начинаний, новых дел, новых друзей, новых планов, новой стабильности, всего нового, чтобы у вас этого не было. Так. И хочу еще на восьмерку мечей посмотреть. Здесь кому-то могли поднажимать на гордыню. Но я вам хочу сказать, что если кто из вас работал огнем, для вас это очень хорошо сработало. Я поняла теперь, вот в чем. Понимаете, вот я задаю один вопрос, а мне дают абсолютно другой. Здесь не хотели, чтобы вы были ведающим человеком, осознанной душой. Называйте это как хотите, магом, практиком, ведьмой. Чтобы вы как будто сами это себе перекрыли. Понимаете? Чтобы это вам перекрылось. А если сами, то каким образом? По Луне. По Луне с помощью магии, чтобы вашу интуицию отключить. Ладно, несмотря на это, получается, что все равно вы из этого вышли, вы от этого освободились. Что закончилось? Знаете, здесь были долгоиграющие магические воздействия в вашу сторону. Вот это завершается. Здесь была прям какая-то система, понимаете, из мира мертвых призваны, и не только из мира мертвых, но и из мира темных, определенные души и создания, для того, чтобы вас держать в узде, мне хочется вот сказать, понимаете? Хорошо, куда вы вышли? Вы вышли в императрицу. А что вам нужно в себе подлечить? А знаете что, ребятки? Я вам хочу сказать так. Вы должны четко осознавать, что вы именно тот человек, который пройдет там, где не пройдут другие. Вы вот одни, вот даже не одни, нет, большинство людей будут идти по вот этой дороге, а вы найдете абсолютно другие способы достичь цели, возвыситься над другими, взять то, что вам принадлежит. И здесь даже для некоторых, для кого это актуально, здесь вы отключаетесь от эгрегора. Или от эгрегоров вы можете это делать. То есть просто уходить от этого. Вы делаете не так, как другие люди, вы мыслите не так, как другие, как большинство, понимаете? Вы очень много чего понимаете на самом деле. Что у вас там, куда по интуиции? Вы прекрасно понимаете, что есть взлеты и падения. Вы к этому относитесь нормально, спокойно и устойчиво. По колесу фортуны, да, непонятно куда вывезет, ну куда-то да вывезет, понимаете? Потому что здесь очень сильные карты идут. Я эту еще рассмотрю, кого они там притягивали, но сейчас пока идем сюда. Так, по поводу душ, которые рядом с вами. Так. А для чего? Значит так, смотрите, если к вам в ваше пространство приходили какие-то программы, и вы на себе почувствовали их воздействие, то это лишь для того, чтобы резко поменять ситуацию, где вас поставили в состояние пятерки жезлов, то есть отстаивания своих позиций, дабы снять маски с определенных ситуаций, с определенных лиц,
убрать людей, которые невежественны по отношению к вам. И здесь больше не просто о людях, а о самих ситуациях, понимаете, в вашей жизни. Допустим, вы четко для себя осознали, что есть верно для вас в движении, а что вам уже не интересно, и вы больше на это время тратить не будете. Да, вот смотрите, здесь такое впечатление, что смотрят люди, которые, знаете, вот, допустим, есть отношения с друзьями, да, с товарищами, с какими-то, и вы до последнего пытались собрать, знаете, как вот видно, что все уже разваливается. Вы понимаете нутром, что человек вас обманывает, предает, неискренне к вам относится. Но вы пытаетесь это все собрать все равно и как бы там оправдать это чем угодно, обстоятельствами, настроением этого человека. То есть, дабы не развалить эти отношения, эту дружбу, да. Но на самом деле вы нутром понимаете, что эти отношения уже все, не исчерпали себя. Это дружба, рабочие моменты, ваша профессия, ваш партнер, любой аспект. Смотрите, для кого что проиграется. И я хочу сказать, что теперь еще момент. По вам, кто трудился, очень много чего разношерстного из магии было сделано. Работали, знаете, как соберу из того, что есть под рукой, но буду делать до тех пор, лишь бы сработало. То есть, знаете, как будто в панике люди хватались за все, лишь бы вот вам перекрыть вас. Но вы здесь защищены. Все, вы ушли вот из-под вот этих вот ситуаций и защитили себя. Причем с помощью интуиции. Кому снились коты, смотрите, в каком аспекте они снились. Это тоже очень важно для вас. Через сон много чего вам покажут. Либо по вашим недоброжелателям, либо по вам. Так, с этим тоже нам стало все понятно. Положу пока вот так вот. Хочу посмотреть, хотя нет, вот это мы уже тоже разобрали. Закроем этот вопрос, чтобы они нам не мешали, эти карты. Вот они делали. Помните, я вам говорила, что вызывали, да, души? Какая-то была прям система. Понимаете, систематически, из года в год, из месяца в месяц, неделя в неделю, там, луна в луну, понимаете? Или вообще каждый день. Есть такие пришибленные, делали на вас магию. И что там с этой системой стало? А по справедливости, ребят, все, по справедливости, все, что было делано вам, этот коридор затмения отправил обратно недоброжелателям. По справедливости пошло все обратно. Но они тоже, кстати, считали, что вам это по справедливости они все делают. Хорошо, а почему? Что у них там за справедливость? А, смотрите, им, видимо, прилетело в свое время за то, что... Короче, люди что-то планировали, их проекты рассыпались, отношения в социуме полетели по одному месту, и там девяточкой мечей это все еще прикрывается. Люди начали сами себя жрать. У них очень много сущей в голове, на голове, вокруг головы. Понимаете, здесь в пространстве людей просто сжирают. На физическом плане у людей идет развал в социуме, в отношениях с людьми. И они решили, что это вы виноваты. Вы, видите ли, идете вперед, а им плохо. Вас надо закрыть. Вот так вот. Здесь еще зависть на то, как вы общаетесь с людьми. Если для кого из вас актуально, вот много людей, которые к вам прислушиваются, к вам обращаются, да. Может, вы так же, как, допустим, вот у вас есть свой канал YouTube, вы ведьма, вы общаетесь с людьми, вы им помогаете.
их прям, вот ваших недоброжелателей, вот этих, их аж прям выкарабливает, понимаете? Я даже не знаю, как вам это объяснить. Они себя изнутри просто сжирают от зависти, что к вам вот так вот люди настроены, понимаете? Что прислушиваются к вам, что идут к вам, что доверяют вам. Да неважно даже, кем вы работаете. Здесь именно отношения и энергообмен с людьми. И еще что? Их бесит, что вы перешли в стабильность, что вы увернулись от всех тех программ, которые они на вас ставили. Да, они там с мира мертвых работали, вызывали, старались как могли, а вы все равно перешли. А вы пошли туда, куда вам нужно. Здесь, понимаете, здесь вот эти ваши недоброжелатели мнят себя великими практиками. И я вам хочу сказать, что по вот таким вот людям там отдельный аспект запустил этот мир. Знаете, как хочется сказать? Не хочется очень долго уделять им время. Скажу так, Аннушка уже разлила масло. Вот это для этих людей. Они из-за собственной гордыни, мол, у меня есть договора с миром темных, с миром мертвых, я сейчас тут бесов и еще остальных подправлю. Эти люди не понимают, что они занимают лишь определенную нишу, понимаете, в цепи мироздания. И при этом они думают, что за собственной гордыней, они думают, что они правители всего, все будет так, как они хотят. А вы от этого ушли. Понимаете, вы ушли от этого в стабильность. Что за стабильность у вас там? Верховная жрица. Знания, помощь людям, общение. Какие дела совершаете? По колеснице двигаетесь вперед к своим мечтам, надеждам, к своим победам. Радости. О, какие у вас интересные радости. Значит так, кто на вас что делал? Допустим, пришли, захотели своровать у вас ваш финансовый канал. На самом деле отдали вам свое. Пришли, делали вам, допустим, приворот на вас лепили, да, на ваши ресурсы. Лишились своего финансового канала. Разводили вас с вашим партнером, лишились своей семьи. Ударит так, что захотят сами в дурку попасть, настолько больно будет. Здесь, понимаете... Люди пришли вредить вам, а на самом деле оказалось, что они вам отдали запас хорошего, а на себя взяли вашу деструктивную карму и боль, которую на вас насылали, только умноженная в несколько раз. Всегда так по карме бывает. То есть послал 1 килограмм какашек, жди, в ответ прилетит от 3 до 5 килограмм. Это закон Вселенной. Не просто так. Дабы человек научился делать выводы, что это есть плохо, а вот это хорошо. Ну, как пример. То есть здесь вы свои ключи получили, ребята. Вы здесь получили свои... Для кого-то это новый виток в ваших знаниях, в духовных, да, допустим. Для кого-то это новое сотрудничество с определенными созданиями, давайте так скажу. Новый выход в том же астрале, ментале. Для кого-то здесь просто идет познание самого себя. Кто-то в эзотерику ушел. Но здесь люди, которые умеют балансировать между тьмой и светом. Вы посередине, вы работаете, если вы практики, это свет и тьма. То есть и темные, и светлые энергии рядом с вами. Да, да, причем здесь на очень долгий срок у вас завязались прям классное сотрудничество с определенными силами. Давайте я вам так скажу, с высшими, с высокими вибрациями. Здесь они к вам, не знаю, как вам объяснить. Понимаете, вы любите их, они любят вас за то, какой вы, как вы себя прорабатываете, какие у вас приоритеты либо ценности в жизни, понимаете? То, чем вы занимаетесь.
то, куда вы двигаете свою судьбу, свою жизнь и на какой уровень вы свою душу поднимаете. Вот это им нравится. Им всегда это нравится в людях. Если на физике, я могу сказать так. Здесь у кого-то, если хотели украсть шансы встретить вторую половину, вы все равно ее встретите. Здесь на физике для кого-то может быть встреча действительно своей второй половины, своего партнера. Так, что там за надежды вы еще ушли? Да, здесь по звезде у вас все, вы закрываете кармические долги. И здесь действительно новый духовный у вас, ребята, подъем идет. Прям новая ступень развития в вашем духовном аспекте. Какие-то вопросы кармические закрылись. Если для кого актуально прошла чистка, да, хорошо прошла. И здесь закрыты очередные для кого-то первые кармические вопросы, родовые. И за счет того, как вы прошли уроки, как вы прошли это затмение, возможно, какой вы сделали выбор, как вы себя вели до этого затмения. Вот благодаря этому вас как выбросило на новый уровень. Мне вот идет такая информация. Так. По справедливости все отправилось. Что им там отправилось? Иллюзии. Люди будут в иллюзиях жить, находиться. Будут все время в каких-то магических войнах сидеть, пытаться с кого-то сорвать маски. Знаете, здесь люди начнут воевать с миром, чтобы доказать, что они не говно. Вот так вот. Все будут в них видеть не тех, кем они являются на самом деле. И их это будет очень обескураживать и очень, знаете как, бесить, обижать, мол, я же не такой. Но я здесь еще хочу сказать вторым аспектом, что если кто-то из них пытается где-то там дальше кого-то обманывать, создавая себе ложное представление, это все будет срываться обществом. Люди как увидят, кем они на самом деле являются. Если ваши недоброжелатели уже начали прорабатывать себя, к примеру, люди не будут замечать их положительных аспектов и качеств. Если же здесь быдло лесное, понимаете, которая не собирается себя никак менять, здесь это быдло так и будет воевать за то, чтобы с него эти маски не были сорваны. Здесь люди не хотят, чтобы узнали, что они занимались магией. Что делали? Сотрудничали с разными энергиями, не один раз обращались, что хотели. А знаете, как обращались, для чего? Для того, чтобы эти энергии, там, бесы, и же с ними там и лярвы, и кого что-то не вызывали, и мир мертвых, чтобы эти энергии, давайте я вам так скажу, разрушали жизни других людей, делали больно другим людям. Кого-то здесь садили в треугольники. Понимаете, здесь ваши недоброжелатели очень много заставляли других людей находиться в состоянии, вот когда тебя предали. Они это, понимаете, они это инициировали, вот. И им это, понимаете, как котику сметанка. Они как наркоту для себя вот это получали. То есть людям плохо, а им хорошо, а им прекрасно. Скрывают это, что они это делали, а всплывет это. Закроются эти все ситуации, и люди будут сами теперь в состоянии жертвы находиться. Ой, здесь так много всего показано. Короче, смотрите, если
Кто на вас делал из недоброжелателей любовные привязки, привороты, вызовы, будет в вас влюблен. Кто хотел, чтобы вы его хотели, будет сам страдать от того, что будет хотеть вас. Здесь по нижним чакрам привязка, здесь разбивание, защиту человека, полностью их изничтожение идет за счет похоти, за счет, в прямом смысле, кто-то здесь сблядуется из недоброжелателей, потому что, ну, передок будет чесаться жестко. Они сами себя начнут планомерно уничтожать, параллельно будут пытаться доказать, что они не говно всему миру. Вот так вот. Интересные энергии. Так, давайте на оставшиеся карты. Хочу посмотреть по родовой системе. Это я только один аспект по этой карте посмотрела. И вот так вот мы пошли. И получилось то, что получилось. Да? Хорошо. Давайте я так спрошу. Какой урон все-таки вам нанесли? Здесь урон есть. Значит так, для кого-то из вас могу сказать следующее. Защиты ваши снесли. Не хотели, чтобы ваша родовая система вам помогала, давала защиту, давала стабильность, чтобы вы могли простраивать свои планы. Для кого-то прям вопросы с дыхательной системой были актуальны. То есть болели вот этим. Здесь не хотят, чтобы у вас было сотрудничество через род с другими более высокими силами и вибрациями. Чтобы вы не могли слышать свою интуицию. Хорошо. Нанесли. И по итогу, что получилось у вас? Урон-то они нанесли, но по этой карте видно, что несмотря на то, что кубок здесь пробит, из него прорастают цветы. И я хочу посмотреть, что произошло благодаря этому урону. Вот на эти оставшиеся карты. Вы победили. Вы победили состояние повешенного, когда вам завязывали, перекрывали пути дороги. Хотели сделать так, чтобы люди вас не видели то, кем вы являетесь на самом деле. Вот понимаете, как будто чтобы люди, ну, видели вас не вас, а другого человека. Знаете, как создавали ваш некий образ. Здесь и сплетни, и наговоры туда же. Поклепы, вот это вот все. А чем там... ну чтобы у вас не было ключей к вашему развитию, вот что они хотели. Чтобы у вас не было денег, вашего достатка. Хорошо, как бы они хотели, чтобы люди о вас думали? Что вам тяжело идти к цели. И какие маски, чтобы люди на вас видели? Что вы победитель. Что вы победитель.
Может, чтобы люди разочаровались в этом, да, не видели в вас победителя. Я сейчас уточню. Это их, да, желание. Вы, получается, победили эту ситуацию. И теперь по факту, по поводу ваших дорог. Что-то приостановлено. По поводу мнения людей. Да люди прекрасно видят то, что вы в девятке пентаклей находитесь. Вы все равно знаете, куда идти, как идти и где ваш ресурс, как поступать. Вы все равно стабильны. Кому нужно, кому на самом деле это важно, и кто так же, как и вы, находится на высоких вибрациях, те прекрасно видят, что у вас происходит на самом деле, на других планах. Здесь, да, здесь остановка могла быть в плане ваших проектов. Вы здесь пошли на перешли на энергосберегающий режим. Но сейчас вы уже выходите в туз пентаклей. Причем я хочу сказать, что помимо того, как вы выходите из этой ситуации, здесь еще летят недоброжелателям по голове посылочки, давайте я так скажу, от вас. А что они там сделали? Здесь прям отлетает какому-то явно практику, который по вам работал. Здесь мне уже показано все. Именно человека, который по вам работал. Здесь не обычный обыватель, а именно практик, которому вас заказывали. Ему полетел сюрприз. Через королеву мечей будет получать человек по голове, по жизни. И защиты все у человека рухнули, у этого практика. Обнулены в ноля. Вот он ваши защиты снес, а теперь у него их нет, полностью нет. А он думает, что он под защитами. Ну, там же гордыня, помните, я говорила. Ну, так тому и быть. Я же всегда говорила, что дураки всегда уверены, а мудрый всегда сомневается. Вот здесь, понимаете, всегда уверенный человек, да я же. Головка от хуя же, да? В чем человек себя обманывает? Человек себя обманывает в том, что он слишком много знает, особенно по мироустройству, особенно по миру с... Ну, здесь некротика идет, не больше. Человек решил, что он не такой, как все, он знает лучше, как на самом деле все устроено. Я всегда нападаю по справедливости, это мнение этого персонажа. Если я так решил, значит это правильно. Я себя проработал. Я личность, которая устанавливает правила жизни. И здесь мне еще идет такая фраза, знаете, человек как заявляет: кого захочу, того и в ад отправлю. В этом его заблуждение. Но поверьте мне, таким вряд ли что-то докажешь. Им будет доказывать жизнь через других людей. И поверьте мне, докажут. На моем опыте полегли такие. Причем все из них по одному сценарию сваливают. Понимаете? Из сцены жизни.
Давайте так скажу. Задала вопрос, что он делал, за что полетело ему. Здесь по дьяволу, понимаете, здесь темные призывались, здесь забирался ваш ресурс, здесь подселялась вам в голову всякая белиберда. Прям крались ваши ресурсы. Здесь человек развалил ваши защиты. Он посчитал, что он, управился, все. Вы посыпетесь. А там на самом деле вы вышли на другой уровень. Эти персонажи не понимают, как устроен мир, доподлинно не понимают. В этом их, давайте скажем так, они занимают, короче говоря, свое место под солнцем. Все, они выполняют свою роль. Вот. Получается, защиты разбил, решил, что он перекрыл вам связь с родом, что все сделано, все выполнено по фэншую, что он забрал ваш ресурс, вашу интуицию, ваши знания, ваши умения, как практика, как мага, если для вас это актуально. Если это чисто бытовые вопросы, как профессионала, да, то есть выбить вас из колеи. Но потому что я видела по раскладу, и то, что ожидает этого человека, это было, во-первых, не санкционировано, во-вторых, куча гордыни, в-третьих, человек очень... Такие люди, которые вот делают такие вещи, понимаете, они очень скрывают свою ранимость, они очень бедны, скудны, они очень несчастны. Такие люди, большинство из них сидят в отношениях, где они привораживают своего партнера. Такие люди очень травмированы своими родителями. Плюс, когда получают, открывают дар, да, входят в это все, у них там... Кто справляется на поворотах, те молодцы, те поднимают свои вибрации. Ну, а те, кто не справляются, вот занимаются вот такой вот белибердой, понимаете? Так что вот за то, что я это делал, за это и будет платить человек. Будут платить очень даже такие... Мы потом еще посмотрим, как там жизнь сложится. Я просто уже знаю, по какому сценарию такие личности приходят, да, они думают, что они вершат и творят справедливость, не понимая на самом деле, как все устроено. Они приходят вроде бы как бы... уничтожить, а на самом деле проводят глобальную зачистку. Это для тех, кто уже на высоких вибрациях. Отдают вам свою благость, вот то последнее, что у них осталось. Отдают свои ресурсы, кстати, свои знания, чтобы вы понимали. Они переходят к вам, а их опускают на дно. Но сами понимаете, что в великой гордыне это не признается до тех пор, пока... Вот на людях они никогда об этом не скажут. Но по ночам такие личности рыдают в подушку, потому что знают, что они несчастны. Но, понимаете, для публики маски одел и пошел. Или пошла. Но здесь четко по этому раскладу видно было, что эти маски начнут слетать, и люди начнут видеть, кто есть кто на самом деле. Понимаете? Так что очень даже интересный расклад получился такой, что на самом деле вышло. На самом деле вас подняли на другой уровень. Вот и все. Здесь у вас, понимаете, как бы я могла сказать? У вас было что-то выстроено, пришла вот эта вот программа, снесла и вас выбросила на новый виток. Это для осознанных душ.
Да, вы свое отдали, но вы и получили. О чем, кстати, вряд ли догадываются вот эти вот практики. Но это их проблемы. Так, ребят, теперь подсказки для нас. Давайте по оракулу теней, по вот этой ситуации, по этому затмению, да, что это вообще было, мать его, и да нафига оно вам вообще нужно было, давайте я так скажу. Смотрите, новые фамильяры, вас ждет какое-то чудо, ребят. Новый виток вашей интуиции. Опять же таки, вопросы для кого-то очень актуальны, чистки водой. Знаю, что будут смотреть те, для кого это актуально. Буду смотреть на 3 карты, не буду больше брать. Если кто-то на вас раньше мог воздействовать с помощью любовной магии, но больше не воздействует. Все, у вас новые защитники, фамильяры. У вас как будто, знаете, вот такая ситуация. Умер король, да здравствует король. Только это все вы. Вы как будто умерли и заново возродились. Здесь новые ключи, новая любовь для кого-то, новые творческие порывы, новые знания. Вы находитесь в гармонии и в равновесии. Вот реально какое-то чудо еще ожидайте. Вот реально прям чудо. Любовная магия на вас уже действовать, не может. Это я вам сразу скажу. Потому что вы четко понимаете, что если вы испытываете недовольство, то это не ваш путь. Вами манипулировать уже нельзя будет. А еще я вам хочу сказать, знаете что? После определенных событий в моей жизни с определенными людьми, да, я больше, знаете, не реагирую на предательство. Ну, допустим, вот пришел человек, я ему доверяла, казалось, что человек, какашка, давайте я так скажу. Знаете, почему я не расстраиваюсь? Потому что это не мои проблемы. Сейчас объясню почему. Потому что мой уровень – это то, что я доверилась. Да, что я умею доверять. А их уровень – вот всегда находиться в той позиции, когда только с помощью предательства они самовозвышаются. Понимаете? Такие люди, они не способны на равноценный обмен. Они все время боятся уколов, укусов, тоже предательств. Представляете, они постоянно живут вот в этой беганине. Лгут, боятся, что их обманут, что их оболгут, сами распускают сплетни. Это дно. Понимаете, это дно. И это их выбор. А мой выбор заключается в том, что, так-то и так, это моя реакция, грубо говоря, это моя карма, да? Это то, как я отнесусь к этому. Вот вы должны это тоже понимать. Вот вы сейчас начнете к этому проще относиться. То есть пришел человек, допустим, друг, допустим. Когда-то там поругались, потом снова сошлись, в дружбе я имею в виду, привожу как пример. И вы начинаете замечать, что человек поступает по отношению к вам как скотина. Да не надо никому ничего говорить, ничего выяснять, это его выбор, понимаете? А вы к нему искренне, допустим, относитесь, да? Да, обидно, досадно, и ладно. Делаете выводы, что больше этого человека в вашем пространстве больше никогда не будет, и все. И подобных ему. Вот в таком состоянии вы теперь пребываете. Но здесь и еще кое-что, кроме этого. Здесь 2 карты, которые идут по одной руне Лагус.
У вас будет больше гибкости по течению интуиции в тонком мире через ясновидение. Давайте вот так скажу. Все. И теперь совет богов хочу. Вот что вот реально как-то вот к кому вы там обращаетесь, с кем вы сотрудничаете, не знаю, но смысл, думаю, вы поняли, да? Вот что бы они вам хотели сказать. Ой. Рост, ребята, рост, предки, духи вашего рода, хотя ваши защиты из насилия, они с вами, вас выкинули на новый уровень. Как пример, общались вы там с 4-м поколением ваших предков, а вас выкинули на 7-е поколение. То есть вглубь, по корням вы уходите. У вас пошло нравственное обновление, какое-то своеобразное посвящение, вы исцелились. Вы получили духовное возрождение. Вы знаете, вы вот за этот коридор затмений получили как инъекцию от определенного вируса, и более вы никогда не будете ему подвластны. Вот что с вами происходило. Вы переходите к совершенству. И знаете, в чем еще момент? Это произошло из-за того, что вы слишком расточали свой ресурс. Вы отдавали больше, чем получали. И поэтому вас, даже помните, я за болезнь говорила, вас в такое состояние и поставили. И я вам даю 1000000%, что намеки вам где-то месяца за 2,5 уже постукивали и намекали. Неравноценный обмен. Ты даешь больше, чем получаешь. Знаете, здесь я хочу сказать так. Сделали выводы, не отвлекаемся ни на какие больше моменты. Идем дальше. Проявляйте инициативу в общении с другими людьми, в сотрудничестве. Можете браться за несколько дел одновременно. Но не спешите, не торопитесь. Очень много зависти в вашу сторону. Кто-то очень завидовал тому, как вы общаетесь с людьми. Помните, я говорила вам? И из-за этого пришла эта ситуация. Хотели, чтобы вы оставили свои проекты, общение с людьми, и как бы полежали, поболели под 3 мечей, где-то денежки потратили, да, где-то свою энергию и ресурсы. Ладно, а теперь я хочу еще кое-что просмотреть. Вот так вот показали это все. Сейчас я хочу посмотреть.
Да, ребят, здесь было, конечно, интересно. Давайте я вот так положу. Здесь на вас направлялись темные энергии, хотели, чтобы вы вошли в состояние деградации, дабы забрать вашу удачу, вашу фортуну. Но именно это привело вас, наоборот, к ней еще больше. Вы проработали себя, вы как будто нашли себя через вот эти вот препятствия. Ребят, здесь закрытие родового затыка. Глобального. Вы за свою родовую ветку отрабатывали. Здесь еще провоцировали вас на гнев, да. Чтобы вы тратили энергию на гнев и теряли свой ресурс как ведьма. А получилось, что вы наоборот проработали это все и пошли в реализацию, в успех дальше. Вы трансформировали гнев в 9 пентаклей. Вы сублимировали энергию, либо научились это делать. Сублимация энергии. Одно в другое. Минус в плюс выводить. То есть то, о чем я вам говорила. Когда через тьму идешь к свету, это одно, а когда благодаря тьме свет вытягивает тебя, это вот другое уже. Это по ситуации показали. А что вот еще хотели бы сказать? Все, на этом я завершаю. Здесь говорят о том, что всех, кого вызывали из мира мертвых к вам, вся ситуация обнулена. С чем я вас и поздравляю. Здесь программа, она... У родовой системы была определенная цель. Вы должны были научиться сотрудничать с миром мертвых, проработать кое-что и помочь своему роду, обрести силу, обрести собственную силу вы должны были, ребят. Вот так вот. Вы обретаете, и род обретает. Да, у рода здесь солнце идет. Гармония, ясность. Теперь возле вас будут порядочные люди. Привлекаться к вам будут порядочные, достойные. Особенно в рабочих моментах, а для многих это очень важно. Отличные карты. Все, теперь точно я завершаю. В отношениях, в любви достойные партнеры, которые будут брать за вас ответственность. А в сотрудничестве с другими людьми то же самое. Здесь люди, здесь нового качества души притягиваются в ваше пространство. И вы с этими людьми будете приходить к общим знаменателям, как в деньгах, так и в своих планах, и в любви, и во взаимодействии, и в распределении полномочий между друг другом. Это касается любой сферы вашей жизни. Так что вот такой вот расклад у нас по потоку сегодня вышел. Девочки и мальчики, я благодарю вас за внимание. Хотелось покороче, но получилось как всегда. Ну, значит, так тому и быть. Ну, а я вам желаю добра этого мира, ребят. Пока-пока.